стекла посередине, яблоки оборвут, надкусывают и бросят, сад сожгут, песком заносят колючки, верблюд дожует и плюнет. Нам нечего делать, и мы снова посадим садик. Нет воды, рассмеемся до слез и польем слезами чахлый кустик и две тропинки на одной божья, и две травинки на одной божья коровка, на другой кузнечик. Подойдет козел отпущения, в рогах цветы, в бороде бубенчик. Будет обрывать зеленые ветки, пахнуть жизнью, радостно блеет. А мы пойдем искать пустыню, нам опять нечего делать. Начала нет, начнется, но сначала прикроем дверцу и глаза, заглянем туда, где света нет, где квашатся желания, их вызволить, отмыть в ночи в сугробе и мартовскому солнцу предъявить. Уловка. Солнце не торопится начать движение, оно не в силах остановиться и начать сначала. Еще мы не добрались до конца, и что за ним скрывается, не знаем. От этого чуть веселее, есть надежда. А впрочем нет, есть скука ожидания, когда начнется наступать конец. Ну и последнее. Мы не можем стрелять, мой генерал, мы не можем стрелять. Неужели нету снарядов или пушки побиты? У нас есть снаряды, мой генерал, и пушки целы. Мы не можем стрелять, мой генерал, мы не можем стрелять. У нас люди не той системы. Мы идем не туда, мой генерал, мы идем не туда. Неужели неверны карты и компас сбоит? Карты верны, мой генерал, и компас исправен. Мы идем не туда, мой генерал, мы идем не туда. Это не наша земля. Спасибо.